От Волги до Енисея, леса, косогоры до степи, Россия, моя и Россия, от Волги и до Енисея. Дим, так у нас же свадьба. Блин. Поехали! Чего вам здесь вообще-то надо? Радость.
Девушку мы тут одну забыли, надо забрать. Меня, наверное. Ну, тебя мы в следующий раз заберем. Здесь невеста у нас. Какая будет в самый раз? Вот, к примеру, эта дива. Горяча, стройна, красиво. Не, ну, в принципе, ничего, но нам мы за друга. Собираешься? У нас, в белом цвете. И тогда все, да? Не знаю, посмотрим. Оля. Выбирайте не спеша, вот невеста хороша. Берите. А можно всех посмотреть? Чем невеста не по нраву? Вот другая стоит рядом. Белое платье отсутствует. Как вот быть? Нету никого в белом платье. Хватит придираться. Будем с вами разбираться. Который тут жених среди вас? Сейчас узнаем. Мы как раз поднимайте над собой. Заносите в дом бой. Thank you.
Конечно же, присоединяемся к поздравлениями от Вячеслава Павловича. Мы желаем, чтобы у вас все получилось, чтобы у вас обоих хватило друг на друга терпения, мудрости. Восемь, несгораемая цифра, 8, верно? Да. I lose control because of you, babe. I lose control when you look at me like this. There's something in your eyes that is saying tonight, I'm not a child anymore. Love has opened the door to a new, exciting life. I lose control when I'm close to you, babe. I lose control. Don't look at me like this. There's something in your eyes. Is this love at first sight? Like a flower that grows, love just wants you to know all the secrets of life. It's all written down in your lifeline. It's written down inside your heart. You and I just have a dream. Я приехал на свадьбу, я приехал на свадьбу.
Собралась вся семья, все родные друзья, и здесь счастлив быть я. Я приехал на свадьбу, здесь счастливые лица. Будем праздник любви, дружно мы отмечать, и, конечно же, будем горько кричать. Я приехал на свадьбу. В одночасье вы обнимались очень нежно. Как ни крути, любовь тут неизбежна. А ты ложился спать, о ней мечтая, о всех несгодах забывая. Я ни чувства не таила, и жизнь свою тебя пустила. Ты для нее стал очень важным, и за тобой она пошла отважно. Ты показал ей почти весь мир, вершины Альп, Таиланд, Египет, Крым.
И кто бы думал, что эти встречи любовью станут навеки вечные. И вот настал тот день чудесный, обвел тебя к скале ответственной. Стоят родители, стоит сестра. Ну что, Анюта, ответишь да? Для вас, только для вас, этот день, сегодня, здесь и сейчас. Да, она хотела быть с тобой всегда. И взявшись за руку, вы пошли строить вашу историю любви. И вот стою я здесь, читаю рэп. Столы накрыты, музыка, банкет. Мы пришли с вами радость разделить. За ваше счастье бокал вина испить. Признаться, Димка, не думал даже, что ты однажды уйдешь из банды. Как мы гуляли, бары, виски, а Питер помнишь, ночное диско. Но это в прошлом, теперь ты папа. Ты стал мужчиной, мужем, зятем. От всей души вас поздравляем. Добра и счастья вам желаем. Чтоб утром солнце вас пробуждало, чтоб на двоих делили одеяло. И чтоб любовь семью не покидала, и с каждым годом только лишь кричала. Этот день сегодня создан для вас, только для вас. Этот день сегодня здесь и сейчас, только для вас. Этот день сегодня создан для вас. Yeah.
Спасибо вам за пролитые слезы, за ночи, что сидели бы без сна. Оберегая наш покой и грезы, у детской колыбели допоздна. За первый вздох, за первую улыбку, за первый шаг, который мы прошли. За дни рождения, за первую ошибку, за все сюрпризы, что преподнесли. Милая, родная, с теплым взглядом, и утешит, и обнимет, и приживет. Мама, будь всегда со мной рядом. Ты единственная, кто подскажет и поймет. Ты, как прежде, светла и красива, и сильна, как весенний ручей. Мама, милая мама, спасибо, ты всегда остаешься моей. Я тебе повторять не устану о своей бесконечной любви. Пред тобой на колени я стану, чтобы мудрость твою вознести. Моя славная, милая мама, ты как звездная вечность свети. Много мам на огромной планете, но эту жизнь подарила мне ты. Ты матери, чей сын дороже мира, дороже солнца, а значит и себя. Той матери, которая хранила его мечты, заботясь и любя. Которая хвалила и ругала, учила самым добрым, самым смелым быть. Которая, не зная, помогала его однажды сильно полюбить. Которая была дороже неба, дороже моря, света и земли. Спасибо вам за это, за то, что вы мне счастье принесли. Спасибо вам за то, что он прощает, за то, что утешает трудный час. И за то, что ничего не обещает пустого, и за то, что любит вас. Если вместе нам одной дорогой идти, смеяться вместе и грустить, я вам клянусь, что я не буду строгой, что я смогу всегда его простить, что постараюсь быть, как вы, надежной, и доброй, и нежной, и прямой. И в этой жизни, радостной и сложной, его любить, как мне, дано одной. Димочка, я тебя люблю, мой хороший.
самый первый. Полторы тысячи. Две тысячи. Две тысячи. Я напоминаю, деньги уйдут никуда. Сколько? Две пятьсот. Друзья мои, виноградные. Кусочек виноградных из лад. 2503 продано. Меня.
Все великолепно, все здорово. Молодцы, ребята. Ты знаешь, вот сколько свадеб было на моей памяти. Это самое лучшее. Да. Самое душевное. Гости все великолепные. Ты знаешь, все такие домашние. Вот вроде незнакомые люди, а все домашние. Все уютные, со всеми комфортно. Все было здорово. Очень рады познакомиться с нашими родственниками новыми. Вот у нас теперь, значит, большая семья стала еще больше. Дорогие Дима и Аня, я хочу пожелать вам крепкого семейного счастья, благополучия, чтобы ваша семья была всегда дружная, счастливая, чтобы мы с радостью продолжали собираться в общей компании, нам всегда было комфортно друг с другом. Пожелать вам много развлечений, как вы любите, в том виде, какой вы любите. Также любовь к детям и многое другое, что вам хочется. Я вас очень люблю и благодарю за этот прекрасный день, прекрасную вашу свадьбу. Я желаю вам всего самого хорошего, жить счастливо, так же, как вы сейчас счастливые, жизнерадостные, молодые. Оставайтесь всегда такими. Я желаю вам всего-всего самого хорошего, чтобы все ваши дни были такими же яркими и солнечными. И такими же вкусными и цветочными, как этот букет. Хорошо есть, когда какое-нибудь увлечение, вот как у Димы, там на машине поехал, прогнал, взбодрился, пришел к себе. Если душевно ранен, если с тобой беда, ты ведь пойдешь не в баню, ты ведь придешь сюда. Здесь ты вздохнешь счастливо, крякнешь и скажешь «да». Губит людей не пиво, губит людей вода. Губит людей не пиво, губит людей вода. Реки, моря, проливы, сколько от них вреда. Губит людей не пиво, губит людей вода. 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 Спасибо вам, ребят, за этот праздник. Очень все классно, просто супер получилось. Желаю вам, чтобы вы в дальнейшем все хорошо организовывали в таком же плане, свою жизнь. Чтобы вы любили друг друга, уважали, терпели друг друга. 7 детей, 15 внуков и огромную виллу на
На острове. На каком? На огромном. Пусть друг друга ценят, любят, уважают и уступают. Сентиментально. И еще машину Феррари. Все, я все. За хорошие воспоминания, которые мы увезем с собой отсюда, да. Желаем вам, чтобы у вас все было в жизни хорошо. Побольше деток, хороших деток. Не забывайте своих родителей. Помните о друзьях. Да. В общем, все совмещайте. Любите детей, любите жизнь, любите друг друга, чтобы у вас все было хорошо. Да. И поменьше, чтобы было обид друг на друга. А если они приходят, чтобы 6 секунд и проходили. И старайся, особенно ты, крестница, старайся создавать уют в семье. Уют, потому что от тебя зависит 90% семейного счастья. Очаг семейный поддерживает только женщина, поэтому... Аня, Дима, во-первых, хотел бы сказать большое спасибо, что вы про нас не забыли и пригласили на свой праздник. Любви и счастья. Да. И еще деток. Еще деток, это обязательно. Сейчас это и... Правильно, да? Сейчас это модно. И очень красиво смотритесь. Я хочу вам пожелать, чтобы... У вас всегда было хорошо в семье, тепло, уют, чтобы вы всегда поддерживали друг друга во всем и всегда ближе друг к другу, чтобы вы советовались друг с другом во всем и никогда не унывали, были всегда веселыми. Мы вас еще раз поздравляем с тем, что вы стали мужем и женой. Мы за вас очень рады и хотим пожелать. Что мы хотим вам пожелать? Денег побольше. Ребят, хочу еще раз повторить свои слова, чтобы они остались на камере. Как вчера я вам сказал, вы в одной лодке, сойти на берег уже не получится. Я желаю, чтобы ваш жизненный путь был длинным, интересным, насыщенным положительными эмоциями. Дим, ты как капитан судна, принимай всегда верные решения, веди свое судно по правильным курсам. Тебе, Анечка, желаю быть твердой опорой судьбы. Вас с вашим днем, с днем рождения вашей семьи. Мы желаем вам счастья, здоровья, взаимопонимания. Будьте счастливы вместе, любви вам. Ура! Выдохни, начинай, я поддержу. Все прошло просто замечательно. Но я хочу вам пожелать, чтобы все ваши начинания достигали всегда цели. Так, вот так. Боже мой, я даже не посмотрела на себя в зеркало. Чтобы искренне были друг с другом. Верили друг другу. Ну, всего-всего хорошего, чтобы Милашечка росла на радость вам, ну и нам. Ну, все получилось отлично, все очень трогательно. Аня, спасибо тебе большое за стихи. Вот. Ну, молодцы. Дим, ты прекрасный организатор. Вот, мы тебя очень любим с папкой. Хорошо. Желаю пронести ту искру и огонь, который был в эти дни в ваших глазах на протяжении всей вашей совместной жизни, хранить ваш семейный очаг и любовь друг к другу. Самого наидоброго, наилучшего. Все, что вы запланировали и желаете, чтобы у вас обязательно сбылось. Я вас очень люблю, вы прекрасная пара. Вот.
Ну, желаю вам любить друг друга. Чтобы когда кто-то из вас упал, всегда была рядом рука близкого человека, кого-то из вас. Взаимной любви. Мы, Аня, желаю вам счастья, любви, здоровья. Что еще пожелать? Взаимопонимания, побольше детей. Можно пожелать не отчаиваться. 9-3. В любой ситуации не отчаиваться. Диме, Анечке мы желаем гармонии в их семейной жизни, мирного неба над головой. И чтобы вся жизнь у них была на одном дыхании. Всего вам хорошего, счастья, до старости, без бедности. И чтобы все было хорошо. Любите друг друга, жалейте друг друга, понимайте друг друга. Все будет хорошо. Все. Хочу пожелать вам долгой, счастливой, совместной жизни. Чтобы в вашей жизни сбывались все ваши желания. Но не просто сбывались, когда ты чего-то пожелал, а то сбылось. Нет, я хочу, чтобы вы добивались этого. Своей цели нужно добиваться. Ну, вот, собственно, целеустремленные. Юр, поднимаю бокал за вас, за вашу любовь, за ваши чувства, за вас. Что придать туда же? Меньше суетесь. Вот. Ну и не забывайте про нас, родителей. Мы вас очень любим. Целуем вас. София, целуй. Эй, дядя, тетя. Спасибо вам большое, ребят. Сегодня мы решили обобщить и сказать нашим молодоженам на сегодняшний день, мужу и жене. Уже мужу и жене. И пожелать им, и сказать, и пожелать много добрых слов уже было сказано. Но самое основное, ребят, живите дружно. Самое главное, чтобы сплетен не слушали. Выясняли сами друг с другом. Сплетни. Что такое? Губит людей не пиво, губит людей вода. Губит людей не пиво, губит людей вода. Здоровья. На камеру. Удачи. Вот я и смотрю. Да. Во всех их делах и начинаниях, чтобы они жили мирно, не ругались, а, как говорится, берегли друг друга и помогали друг другу во всем. Вот. Дима, вы конечно, жаль, нет. Нет. А вы же не любите однораз. Дедушки и бабушки. Это, как говорится, Диме по леву. Вот. Потому что они бы порадовались, посмотрели бы на все. Дима тут порядок навел такой шикарный. Мы на даче сейчас отдыхаем. Да. Вот Надежда Алексеевна и вот не хватает. Сейчас бы она посидела, посмотрела. Вот. Как что, чего, к чему. Вот. Но впечатление у меня осталось отличное. Особенно местность. Там, Тверская. Вот. Это все, я даже там грибов набрал. Успел набрать грибов. Грибов набрал, они ест их. Вот. Они ну, стоят в холодильнике. Ну ничего, поедем, да. Они здесь ну, нормальные. Все было нормально, да. Все хорошо. Домики понравились, все. Вот эти. И для двух человек. Каждую комнату понимаю. Трудиться надо, работать, ничего, они молодые, все справятся.